Не лезь! Кусь-кусь-кусь, мой альфа-гусь. Хочешь привлекать девушек без слов, без СМС, без регистрации? Ничего себе у тебя челлендж. Ладно, шутить над немыми не буду. Они же все равно не могут ответить. Такс, погнали, без лишних прелюдий. Логично, что, чтобы привлекать девушек без слов, за тебя должны говорить твои действия и внешний вид. Какой внешний вид? А вот тут уже проблемка, ведь разным женщинам нравятся разные ребята. Здесь Бля, очевидно пацаны, нет. скажите мне, красивые глаза, да? Глаза пиздецкие красивые. Бля, просто какие. Нихуя же не видно. Ебать, блять. А угадайте, куда я смотрю? Бля, ебать, у нее там чайник. У нее там сзади чайник. Блять, чайник. Что это? Это кофемашинка? Блять, ебать. Красная такая. А слева дощечка, ножики, перщики! Оу, бля. Электрическая плита, у меня газовая. Ладно. Место для тирады о том, что тебе нужно мыться, бриться и молиться, быть ухоженным мальчиком. Но это же ежу понятно. Только чтобы привлечь женщину без слов, стандартных значений будет недостаточно. Выше среднего внешность у тебя уже должна быть. И я сейчас не о том, с каким лицом ты родился и сколько акушеров впали в кому, когда увидели форму твоих сосочков. Оставь эти комплексы. Пойми, твоя ебучка станет для любого человека симпатичной. Че, я должен лямы зарабатывать, получается? И вливать ее? Вливать в нее лямы? Бля. Если ты ее будешь светить перед ним часто. Так работает наш организм. Нам нравятся люди, которых мы долго знаем по внешности. Да, та же рука, Ну. что к тебе клеится, по-прежнему не проходит дверь. Но в какой-то момент, в один из вечеров ты напьешься, и она станет для тебя той самой тем вечером. Ой, ладно, не туда меня клонит. Ладно, к чему я это вообще? То, что тебе дала природа, такой ты, блядь, и есть. И ничего с этим Ну, не поделать. и чё? Точнее, поделать можно, Бля, если ты заебало, можешь давай к что-то исправить, цели. займись этим. Если нет, господи, да оставь ты этот мозоль. Милфа молодая учит парней, как привлекать. То есть, если меня сейчас учит Милфа, то я смогу привлекать 20-летние это Милфы? Бля, ебать, 20-летки. Осуждаю, блядь. Че я, получается, по Милфам, блядь? Милф меня учит, как привлекать Милф? И чё, блядь, это типа Милфа с опытом, блядь. Она меня учит, как правильно, блядь. Блядь, как много мата, блядь. В принципе, я уже научился смотреть ей только в глаза. Слушайте, только что она говорит. Нормально, блядь. После слова спасибо твоей маме, что родила такого замечательного мальчика, сразу лайк отбил. А, Не тереби его. Внешность – это твоя стрижка, Чё не твоя теребить? одежда, твой маникюр и так О, у далее. меня кнопка Кстати, сзади. да, по поводу форм и акушеров. Чуть не забыла. Вы, конечно, не акушеры, но вы тоже можете посмотреть на кое-что, то, что другим недоступно. Блять, я не Но могу, это сука, зачем временно. она это Просто сделала? мой знакомый увидел, что мы показываем на Бусти за максимальную подписку, и теперь мне стыдно. Поэтому есть вероятность, что через неделю мы поднимем ценники, чтобы такого не было, и элитную подписочку не все могли себе позволить. Поэтому кидай свой клик по ссылке в описании и наслаждайся почти даром нашими дарами. Одежда украшает. Матвей нет, Матвей нет, Матвей нет, Матвей нет, Матвей нет, Матвей нет, Матвей нет. Блять, нет, Матвей. Матвей нет. Матвей нет. Блять. Сука, я так и знал. Ну ладно, тут ничего не видно, но, блять. Ты серьезно? Ты сделал так себе OnlyFans? Ебать ты, конечно, нахуй. Ну тут не видно ничего, конечно, это хорошо. Бля, ебать ты, конечно, блять. Сколько? 1200 за фотку? Ебать ты, конечно, сука. Ну ты наешь. Ну ладно, я это лучше не буду показывать. 6000 подписчиков. Подожди, 100. Даже если... Что? Если они все... Они 100 просто все заплатили. 6201 умножаем на
100 подписчиков. Она заработала... Она зарабатывает в месяц 600 тысяч? Охуеть, блядь. Блядь, у меня даже стоять теперь на ней не будет, блядь. Охуеть. Пиздец. Пиздец, нахуй. Все, нахуй. Дальше смотрим. Верните мне. Украшает людей достаточно мощно. Поэтому выбери тот стиль одежды, который подходит твоему телосложению и характеру. Ага. Да, характер тоже важен. Со стрижкой то же самое. Частенько себя оценить объективно невозможно. Поэтому посмотри, во что Сука, я не одеваются могу. люди, которых ты считаешь стильными. Я, блядь, эти ебаные шары, сука. Я Но не- обрати еще я внимание на смотрю телосложение и типаж. лицом. Если схож с твоим, воруй. Но только не с них, а похожее что-то найди. Да, ты сейчас думаешь, а как же деньги? Ты забываешь, что у кого-то бывают проблемы с ними. Вон даже дети в Африке засыхают. Чувак, это Чё, отмазка. блядь? Сейчас на каждом углу стоят секонд-хенды. Если у тебя нет денег, значит, скорее всего, у тебя есть время для того, чтобы пройтись по секондам и перебрать шмоток, найти что-то крутое для себя. Да, это не зашкварно. И поверь, не парься. Теперь интересно. А с ней денег нахуй девушку, подожди, что, блядь? Первое, нет денег, нахуй девушку. Потому что, ну, это понятно. Есть деньги, нахуй девушку. Потому что есть деньги. Нет денег, нахуй девушку, потому что надо зарабатывать деньги. Есть деньги, нахуй девушку, потому что есть деньги, блядь. А если есть деньги, значит есть и конечно же, BMW. Как же без этого? Все же любят BMW. Как же BMW, Mercedes, заезженные тачки. Ну, и, конечно, тоже фанат же BMW, чё ж сказать. BMW... Что еще есть-то, блядь? Я кроме BMW, по правду ничего не знаю, блядь. Пиздец, нахуй. Ну, кстати, Audi красивая тачка. Еще Lamborghini. Ну ладно, все, далеко слишком. Давайте смотрим. Если же для тебя это зашкварно, окей, значит, у тебя нет времени на это, следовательно, ты имеешь деньги. Проблема решена. Действия. Какие? Куда? Чего там было? Мышь, тигр и рыбки. Мышь, тигр и рыбка. Фугу. Шо, блядь? Действия. Какие? Куда? Чего? Сука, Кого? как же неудобно сидеть. Здесь должен Руки на быть стол, тихо, вот. длиннейший рассказ, который можно описать Вот я держу. двумя словами. Будь альфой. Нет, тремя. Будь охуенным альфой. Ладно, что уж скупиться на слова. Будь альфавистой альфой из самых альфачистых альф. Ну, это все знают. Чё? И не будем обманывать никого. Ты им не станешь, просто услышав инструкцию. Ты, черт возьми, будешь неуклюжим, когда попытаешься им стать. Но нужно ли оно тебе? Думаю, здесь лучше принять простое правило. Хочу, делаю, получаю. Этого вполне достаточно. А если уж так хочешь стать альфой, господи, тупо набирайся опыта. Если тебе эти бабы так прут, и оно тебе прям так надо, ходи с ними на свидание почаще. Со временем у тебя выработается свой алгоритм, что ты начнешь в полглаза проводить свидание, так скажем, на автомате. У тебя будет крышесносное место, куда ты их будешь водить. Свои стандартные фразочки, как ты переводишь все к сексу. Каждый будет думать, что ты, сука, альфа, а ты просто подобрал черта. Альфа, альфа, альфа. Брат, конечно, брат, подруга, брат. Как же без этого? Альфа, альфа, блядь. Пиздец, нахуй. Пойду сейчас, не знаю, нахуй, на улицу сейчас. Пойду, стану альфой. Найду какую-нибудь девушку себе. Буду альфой, блядь. В хороших намерениях вызову ее попить кружку чая в ресторане. Домой еще рано. Альф. Пиздец, нахуй. Давай, да. Алгоритм, который работает. Будь хищником. Господи, звучит из каждого утюга сегодня. Быть хищником в теле льва вообще не проблема, но в теле мышки тебе придется находить решение, которое будет работать лично для тебя. Да, мышь может напасть на тигра, и мир, наполненный сказками, внушил тебе, что когда-то ты тоже нападешь и победишь. Нихуя! Не станешь ты альфой вмиг. Ты можешь надуться, как рыбка фугу, и казаться. Это ты, конечно, способен сделать. Кто тебе нельзя? В этой жизни можно все, но ходить надутым — это... Блять, ладно, я ничего не думаю, сейчас смотрим.
та еще нервотрепка, чтобы не спалиться, что ты гребаная мышь. Поэтому используй Иди то, нахуй, что есть блядь. у тебя. Нет людей без сильных сторон. Мышь мелкая и может залезть в В хороших намерениях. Хотя она же не партнер Твича. Тогда иди нахуй, бля. Все равно осуждаю. любую щель. Она же ловкая. Если они не вымерли как вид, значит в них что-то такое есть. Вот и все. И в тебе тоже что-то есть. Ну, не зря же за тебя деды умирали, динозавры, Хан Соло и так далее. Ты чё, охуела, блядь? Это лишнее было, блядь. Вот за эти слова ты можешь получить. Вот это ты зря, конечно. Подумай над этим на досуге. Предки пачками погибали за тебя не для того, чтобы ты ссался написать девушке, которая сидит у тебя в голове уже неделю. Это понятно, это уже моя проблема, но... Ну зачем ты так? Лицо. Нехорошо. Нет, ну не совсем твое. В общем, как ты мог заметить, на дворе 2222 год. Интернетом пользуется даже 2220... Ты чё, блядь? Блядь. Второй. твоя собака. Поэтому твои профили в соцсетях это более настоящее твое лицо, чем то, которое ты каждое утро бреешь. Поэтому там должно быть что-то, от чего у баб, которые туда будут переходить из Тиндера, Баду, Мамбы или форума любителей длинных спиннингов, будет возникать потоп. Нет нормальной камеры? Господи, ну попроси у кого-то. Блять, я в ВК захожу раз, ну ладно, захожу я в ВК каждый день. Но я туда загружаю фотки раз в год. Последняя у меня фотка была летом 2023 года. Последняя фотка, которую я загружал туда. Пост. А главная фотка у меня на профиле висит уже... Это получается 2020, 2021, 2021, 2022, 2023, 2024. 5 лет! У меня фотка одна, где мне... Сколько получается? 11, по-моему, лет. 11-12 лет. 5 лет уже. ВК висит. Это пиздец, блядь. Она мне предлагает каждый день рубасить, что ли, фоточки, блядь, как... Так в ванне, вот так зеркалом, блядь. Блядь, пиздец, нахуй. Нахуй мне это надо? Из знакомых пофоткать. Нет нормальной одежды, но арендуй в крайнем случае. Нет нормального ебальника, Ну, арендую в крайнем случае. попроси друга. Нет, стоп, это же ты трахаться хочешь, сори. Про лицо. Это ты, конечно, угодила. Блять, я не хочу с другом, блять, ты что ты намекаешь? Блять, что-то ты, конечно, блять, заговорилась нахуй. А, точно, руки на стол. Мы уже поговорили. Не ссы, все нормально. Дыши ровно. В крайнем случае, чуть под фотошоп себя. Ну, конечно, когда ты придешь на встречу, будет сюрприз для подруги, но... Стоп, а если вот они, когда делают себе фоточки, они, так сказать, увеличивают себе грудь, жопу, блять, себе талию, щеки уменьшают. Прихожу, блять, там чисто пицца ко мне приходит на свидание. А то есть я себе могу тоже увеличить кое-что. И кое-что. И еще что-нибудь. Я про руки, да. То. Хотя зачем нахуй? Блять. Ты же не промах. Пока она будет удивляться, ты достанешь свой огромный толстый юмор, свою широкую белоснежную улыбку и тяжелый кошелек. Ну, с последним, конечно, не обязательно. Это я приписываю, чтобы пощекотать самолюбие ребят, которые считают, что женщинам только деньги нужны, поэтому они бедные такие никому не нужны. Но это мир такой плохой, это не они лентяи. Спасибо твоей маме, что родила такого замечательного мальчика, который поставил лайк под этим видео. Пока! Блять, сука, блять. Только посмотрел это видео, бля. Бля. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал.